Жамбыл облысы, Қордай ауданы, Қордай ауылы нөмір 4-ші Балжан Бөлтірков атындағы мектеп-лицейінде Жамбыл түлек KZ жобасы аясында сөзден іске іс-шарасы Шарайна шаңырағының ұйымдастыруымен жүзеге асты. Шаңырақ қауымдастығы мектеп түлегі Физиева Саадат Апаскуловнамен онлайн кездесуде тілдесті. Физиева Саадат Апаскуловна 1990 жылы 28 тамызда Қордай ауылында дүниеге келген. Нөмір 4-ші Балжан Бөлтірков атындағы мектеп-лицейдің 2008 жылғы түлегі. Сынып жетекшісі физика пәнінің мұғалімі Битикова Клара Пастарбековна. Физиева Саадат мектепті аяқтаған соң Алматы қаласына Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медициналық университетіне жалпы медицина мамандығына грантқа түсіп, 2013 жылы қызыл дипломмен аяқтады. Осы жылы Қырғызстан Республикасына Ахунбаев атындағы Қырғыз мемлекеттік медицина академиясына кардиология мамандығы бойынша оқуға түсіп, 2015 жылы ординатураны аяқтайды. 2015 жылы Қордай ауданының орталық ауруханасына кардиолог дәрігері болып жұмысын бастады. 2019 жылы Миррахимов атындағы ұлттық кардиология және терапия орталығына эхокардиография мамандығы бойынша оқуға түсіп, білім алуын жалғастыруда. Қазіргі таңда Қордай ауданының орталық ауруханасында кардиолог дәрігері және жүрекке ультрадыбыстық диагностика жасаушы маман. Саадат тұрмыс құрған, үлгілі келін, аяулы ана, 2 қыз тәрбиелеп отыр. Молодец. Ну все, Фелис, ты не больна, хорошо? Сейчас я твоей маме все скажу, как лечиться. Ну давай, пока. Я Физиева Саадат, выпускница вашей школы. В 2008 году я окончила школу, поступила в Алматинский медицинский университет имени Асфендиярова. Вот. Окончив университет, стала врачом-кардиологом. Сейчас на данный момент работаю в Кордай ЦРБ. Так что, кому нужно, можете приходить. Ну, надеюсь, не будете приходить, не болейте. Вот. Клара Бастарбековна, она мой классный руководитель, также одна из самых моих любимых преподавателей. Попросила поучаствовать в видеоконференции, ответить на все ваши вопросы, рассказать о жизни врача, о жизни жены, матери. Я замужем, у меня 2 детей. Вот. Я очень рада буду поделиться своей жизнью, ответить на все ваши вопросы, интересующие вас вопросы. Спасибо Кларе Бастарбековне, что из всех учеников она выбрала именно меня. Мне было, правда, очень приятно. Я с радостью согласилась, выиграла время. Спасибо большое, я буду рада ответить на все ваши вопросы. Ребята, давайте. Так. Арай. Здравствуйте. Здрасте. Я задаюсь вопрос, вот почему вы выбрали именно эту профессию, когда закончили школу? Ну, вообще, это мечта моего детства. Я еще с садика хотела стать врачом. У меня в семье особо не было врачей. Ну, там тети, дяди, есть, конечно, родственники. Мне нравилось лечить с детства кошечек, собачек. Там кто-то раз поранил что-то. Я уже в то время, уже с детства начинала их лечить. Ну, мне нравилось. Это как бы призвание моего с детства еще. И вот потом в школьные годы мне нравились предметы с медицинским уклоном. Это биология, химия, где-то физика нравилась. И, в общем, окончив школу, я не сомневалась, что пойду в медицинский университет. Вот, в принципе, по баллам я поступила на грант. И вот закончила университет, закончила на красный диплом и стала врачом. Вот так вот. Спасибо. Не за что. Вам спасибо. Ребята, Рай. Я Вы хотела вопрос. Что должен делать каждый, чтобы защитить свое сердце, и какие должны быть, какие основные принципы профилактики? Вопрос прям касательно нашей, как говорится, медицины. Ну, вы еще молодые, но тем не менее вы должны себя беречь. Все молодые в первую очередь должны не грипповать. То есть если вы будете грипповать, грипп это такая нехорошая вещь, она может привести к различным порокам.
особенно вот всякие ангины, танзелиты. Если даже заболели ангинами, сразу лечитесь, сразу идите к врачу, чтобы он назначил вам антибиотики какие-то, хорошо? Вот. Ну, в первую очередь не простужаться, это молодым. А что касательно, например, ваших родителей, да, уже более преклонного возраста, начиная, например, с 40-45 лет, обязательно нужно таким людям советовать. Вот, например, вы должны посоветовать своим родителям, чтобы они кушали поменьше животных жиров, жирную баранину, говядину. Если, например, ваши отцы курят, то ругайтесь с ними, говорите, чтобы они не курили, потому что курение оно вредит здоровью. Никотиновые бляшки, они откладываются в сосудах, так же, как и жировые, солевые бляшки. Пусть поменьше кушают соленого, пусть ведут активный образ жизни. Если даже не спортом, то хотя бы физкультурой пусть занимаются. Вот. Потом, если они гипертоники, то есть если у них повышается давление, они должны контролировать свое давление, потому что давление может привести к инсультам. Так, ну вот, в общем, основные, как говорится, первоначальные рекомендации, чтобы не заболеть молодым и взрослым. Вот. Спасибо за вопрос, такой хороший вопрос у вас был. Еще я хотела задать вот вопрос. Да. Могут ли часто вот эти простудные заболевания, да, приводить к дальнейшему нарушению работы сердца? Конечно, могут. Поэтому старайтесь не болеть. Например, сейчас у нас такая молодежь, что она любит, как говорится, покрасоваться, где-то тоненькие вещи одевает зимой особенно. Ну вот, поэтому старайтесь одеваться тепло. Вот. Старайтесь зимой, в осеннее время, весеннее время, старайтесь не пить холодное, поменьше мороженого. Потому что вот особенно ангины, это же стрептококковая инфекция, она приводит к поражению митрального клапана. А митральный клапан, он один из основных клапанов сердца. И если произойдет поражение митрального клапана, то это уже приобретенный порог сердца. Поэтому старайтесь поменьше переохлаждаться, хорошо? Даже если вы заболели, высокая температура или у вас горлышко болит, то идите сразу к врачу, чтобы врач назначил вам лечение. Хорошо? Не болейте. И вы тоже. Спасибо. Хороший вопрос был, кстати. Давайте я. Как долго нужно принимать разжижающие кровь препараты после установки стента в артерию? Если артерия останется ли проходимой до конца жизни? Вот. Такой научный вопрос. Молодец. А как тебя зовут? Данила. В общем, Данил, смотри, если поставили стент, что такое стент? Это такое как бы устройство, которое вставляется в сосуд с помощью коронарной ангиографии, да? Вот. Этот стент, когда ставят, нужно принимать обязательно сосудоразжижающие препараты. У нас в медицине они называются антикоагулянты и антиагреганты. У нас есть специальные препараты, я не буду их называть, там Плавикс, Клопидогрей. Хотелось бы огромное спасибо сказать нашим преподавателям, нашим учителям за ваш труд, за ваши знания, которые вы нам давали. За время своей учебы я почувствовала, что вы не только мои учителя, но и вы родные люди для меня. Не только родные люди, но и друзья. Вот. Отдельное привет, отдельное спасибо хочется передать Кларе Бастербековне, это мой классный руководитель, Виктории Васильевне, учитель математики, Айша Сулхановне, учитель биологии, Бинар Каимовне, учитель географии, Сауле Магильдине, учитель казахского языка, Ольга Анатольевна, учитель русского языка, Валентина Павловна, учитель химии, ну, также и все остальные учителя. Спасибо вам большое за ваш труд, за ваши знания, за вашу выдержку, за то, что вы свою жизнь, можно сказать, посвятили нам, ученикам, что вы воспитываете не только своих детей, но и чужих детей. Огромная благодарность вам. Вот. Также сегодня, поучаствовав в видеоконференции, я поняла, что в нашей школе всегда были и есть умные дети. Настолько грамотные, настолько хорошие вопросы детишки задавали. Прям я была в восторге от этого, от ихнего интеллекта, от ихних вопросов. Даже не каждый кардиолог такие вопросы задавал бы. Спасибо за интересные вопросы.
Было действительно интересно и увлекательно поучаствовать в конференции. Я так удивилась, что все ученики так спокойно заходят в эту программу Zoom. В момент пандемии, в момент коронавируса дети учатся, то есть не отстают от школьной программы. Было действительно тоже приятно видеть, что учеба не приостановилась. Вот. Хочется пожелать всем самое главное здоровье. Вот. Такое время тяжелое для нас, во время коронавируса, во время пандемии, когда у нас во дворе карантин. Здоровье, здоровье, здоровье. Это самое главное. Для наших учеников, для нашего будущего поколения желаю самое главное — это знание. Потому что без знаний ничего не будет. Не станешь человеком. Как говорится, нужно трудиться. Без труда не вынешь рыбку из пруда, нельзя, говорят. Поэтому, ребят, учитесь и развивайтесь, чтобы в дальнейшем поступали в лучшие университеты, стали хорошими специалистами. Вот. Тем более у нас Казахстан прекрасное государство, которое развивает и, как говорится, учит не просто так на платной основе, а позволяет учиться на гранте. Вот. Поэтому успехов вам, ребята. А нашим преподавателям самое главное — здоровья, любви, благополучия. Спасибо, всем добра, любви, успехов.